Ашхаду. Алла илляха. Алла илляха. Иллаллах. Иллаллах. Ва ашхаду. Ва ашхаду. Анна. Мухаммадан. Мухаммадан. Расулуллах. Расулуллах. К этому моменту он шел много лет. Джей Ким, или как он сам себя называет, корейский мусульманин, произнес шахаду совсем недавно. До этого он 26 лет был христианином-католиком. Родители крестили его еще в младенчестве, дав имя Давид. Но Ким не отличался набожностью, жил обычной жизнью корейского подростка. Потом увлекся музыкой, стал писать песни и исполнять, свои и чужие. К сожалению, не все тексты были достойными. Например, здесь он исполняет композицию LG про алкоголь, сигареты и наркотики. Но тем не менее, у корейского поп-исполнителя было множество поклонников, и парень даже ездил на гастроли. О мусульманах знал лишь то, что показывали по телевизору, и искренне считал всех исповедующих ислам озлобленными убийцами и угнетателями. Но во время гастролей в Индонезии случилось прозрение. Я даже не знал, что в Индонезии так много мусульман. Меня удивили две вещи. Первое – это то, что они были действительно хорошими, намного лучше, чем я думал. И второе – девушки в хиджабах. Я спросил у одной из них, почему ты закрываешь лицо шарфом? Кто тебя заставляет это делать? А она ответила, я бриллиант, невероятно ценный, и я не могу показывать это другим людям. Никто не заставлял меня, я этим горжусь. И в этот момент я был очень шокирован. После этих гастролей Джей начал интересоваться исламом, и его мнение о мусульманах стало стремительно меняться. А благодаря YouTube-каналу, который он вел уже несколько лет, парень смог узнать больше об этой религии и завести много новых друзей. Я смог встретить много мусульман, реальных мусульман, а не тех, про которых говорили СМИ. Мне была очень приятна их компания, и я нашел много нового, чего не знал об исламе. В этот период жизни Ким оказался в сложной ситуации. Из-за тяжелого финансового положения семьи парню пришлось бросить выступление и устроиться на обычную работу, чтобы прокормить себя и близких. Музыка была его смыслом жизни, и теперь Джей был потерян и не знал, куда двигаться дальше. Но тут на помощь пришла вера. Я думал, что жизнь — это состязание, и ты должен в нем выиграть. Но мусульмане были другие, они помогали друг другу, они всегда были благодарны за то, что им дали. Мой друг мусульманин сказал, что жизнь — это путешествие, а не соревнование, что главное — идти по правильному пути, который указал Аллах. И тогда в конце тебя ждет главный подарок — рай. Чтобы больше понять ислам, Джей начал соблюдать посты и ходить в мечеть. Говорит, это стало тем местом, где он наконец-то нашел покой. Но творчество Ким не бросил. Правда, теперь вместо поп-песен он исполняет нашиды. А вместо концертов развивает канал на Ютубе, где рассказывает подписчикам, которых уже почти 900 тысяч, об исламе. О, ты тот самый ютубер? Я тебя знаю, я смотрел все твои ролики. Вот таким оказался долгий путь Кима в ислам. Произнесение шахады стало закономерным итогом. Теперь его зовут не Джей, а Давуд. И хоть близкие отнеслись к такому решению очень настороженно, парень уверен, это правильная дорога.